Кто-то ругается наверху. Из белок, я имею в виду. И вот другая белочка вон там прячется. Так, ухо вытащилось. Тоже ругается. Кто-то ей мешает. Да, не видно немножко. Вот кто ругался у меня наверху. Сходил к соседям, что-то взял вкусненькое, тоже пошел прятать. Оп-оп-оп. Так смешно лапочками закапывают они. Наверх пошел. Сидит такой, поругался на другую белку. Так. Что цокаешь? Это новый бельчонок, тоже с черными ушками. Но он меня боится. Вроде как бы и хочется. Вроде. Но страшно. И тут цокает, и тут цокает. Ой, что-то расцокались. Кто-то пошел на балконы наверх. Скалолазки. Это вот там сидит и цокает.